Ну что, базовое покрытие нанесено, все лежит ровно. Получается, вышло у меня первый слой 50%, два полных слоя и один слой 70%. Многие спрашивают, для чего же нужна вот эта вот липкая салфетка. Ребят, на базе, когда все нанесено, все у нас красиво, перед нанесением лака, снимаем весь опыл, снимаем пылинки, которые, возможно, могли упасть. Аккуратненько, не давим, просто проводим и снимаем весь опыл. Немного, но все равно он есть. Ну, а кому была полезна данная информация по вот этой вот салфетке, ребят, обязательно подпишитесь, пишите комментарии, ставьте лайк. Всем пока. Я пошел лакировать.